И сегодня мы поиграем в метель. Стартуем. Так, что тут у нас есть? Тумбочки ничего, да? Берем отмычку и открываем гаечный ключ. И выходим. Нужно поскорее, пацаны, найти отсюда выход. О, ручка. И сегодня мы убежим через секретную концовку. Так. Давайте посмотрим. Нет? Так, что в шкафчике? Тут пусто. Ничего нету, окей. Ладненько, гу тогда в ванну. Там есть то, что зачем мы пришли. Ну, не компрессор. Вот то, зачем мы пришли сюда. Пароль 109.3. 139. А тут шкафчик. Так, сейчас закрываем. Тут. Так, свет вырубили, дверь закрыли. На щеколду не обязательно. Шкаф закрыли. Быстрее сейчас врубаем микроволновку. Проклятие. Забираем рычаг. Обратно. Надеюсь, он ничегошеньки не заметит. Фух. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде и все на месте. Да не волнуйся, Маня, все будет ок. Ха-ха. Да-да, жуткий Манька, конечно. Ладно, пацаны. Короче, мы сейчас передали рычаг другому игроку. Так, дверь у нас вот эта и вот эта открыта. В комнату его и сюда, где микроволновка. Запоминаем. Потому что если мы закроем эти дверки, то тогда Маня нас убьет. А для этого, чтобы он не убил, шкафчик закрыт. Ножницы берем. И сейчас наполняем ведро водой. Да блин. Так, на щеколду не обязательно. Сейчас вырубаем. Чтоб Маня ничего не заподозрил. Так, вроде бы все это было открыто. Кроме вот этой вот дверки. Открываем решетку. И тут лежит масленка. Пустая, кстати. Забираем пустую масленочку. Наполняем ее маслицем. Крутим вентиль. Так, календарь закрыт. Так, решетка закрыта. Так, все это вроде бы было закрыто. Так, дверька закрыта.
Открываем дверь. Забираем ключи. Скидываем люк. И забираем предохранитель. Все, меня тут не было, пацаны. Делаем вид, как будто ничегошеньки не происходило. Дверьку я тут закрыл. Закрыл. Эту дверь не закрываем. Все вроде бы было. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Да нет, никого не было. Я уже проверил. Ну, вроде все на месте. Вот, я же говорю. Я все ставлю на свои места, пацаны. Сейчас. Открываем эту дверь. Открываем щиток. Ставим предохранитель. Закрываем дверь. А сейчас, пацаны, последний рывок. Так. Давайте пошумим. 2-4 вольдом. Блин, капкан проворный, конечно. Смотрите. Для начала поднимаем вот этот рычаг, вот этот. И все. Быстрее. Пока Маня не пришел, идем бошку не оторвал. Чумачедший. Мы закрываемся. Все, пацаны, больше нам на этой локации ничего не надо делать. Там будут лежать плоскогубцы, чтобы открыть вот эту вот аптечку около рычага, отравить. Кто там шумит? Да, кто же это? Интересненько. Это еще одна моя жертва. Ненавижу ее. А сейчас, пацаны, последний рывок. Похоже, я не единственная, пацаны, жертва, который у этого маньяка. Ну живо. Быстрее, давайте заберем плоскогубцы, я вам все расскажу и покажу. Все, забираем раствор L245. Если кто-нибудь будет проходить видео... Ага! Где ты, черт возьми? Быстрее! Ах ты, тварь, это из-за тебя сбежал. Быстрее! Кто-нибудь помогите. Нужно быстрее сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Пацаны! Кто-нибудь, помогите! Подожди, сейчас открою. Ага! Давай бегом. Фух, я уже думал, отсюда не убегу. Спасибо тебе. Я Макс. Привет. Нужно скорее отсюда сваливать. Это я с тобой полностью согласен. Всем пока. С вами был Крутой БГ. Всем пока-пока. До следующего видео.